In 2014, Ukraine and other Western countries claimed that Russia invaded Donbass. Can you tell us about that, and can you tell us who are the soldiers in the Lugansk People's Republic Army? В 2014 году Украина и западные средства массовой информации заявляли о том, что Россия вторглась на Донбасс. И как вы можете это прокомментировать? И сразу же вопрос с этим связанный. Скажите, пожалуйста, кто является солдатами, военнослужащими армии Луганской Народной Республики? Я знаю, Патрик, что вы не просто живете в Донецке, вы выезжали на передовую в Донецке, вы были в вооруженных силах ДНР, и я вам скажу, что точно так же, как и в ДНР, у нас все жители Луганской Народной Республики, которые добровольно, подчеркиваю, добровольно, без принудительного призыва, без государственного призыва, все люди пришли служить добровольно, на добровольной основе. Поэтому у нас армия, я бы сказал, не просто добровольческая, она основана на принципах национально-освободительного движения, которые каждый, кто считает вправе и имеет желание защищать свою родину, может прийти и служить в армии. По вторжению России, во-первых, для чего это России? Это было бессмысленно. Но никто этого не отрицает, что добровольцы из Российской Федерации приезжали и служили в тот момент в наших вооруженных силах. Но это так же естественно, как вот у вас сейчас происходят волнения в городах, когда убили несколько афроамериканцев. И у вас сейчас идут большие волнения в городах. При этом и жители Мексики возмущаются, и многих других ближайших стран. У нас это естественно. Для нас неразделимо понятие Россия и до некоторых пор и Украина, Беларусь. Это всегда был, есть и будет единый народ. Поэтому это брат приходит на помощь брату. Здесь нет наемников, как есть наемники с Польши, есть с Африки и много-много других. И мы их видели. Мало того, что мы их видели, честно говоря, так уж получалось, война есть война. Мы воевали против них, а они воевали против нас, наемники. Когда был сбит Ил-76, там же были наемники, мы же видели по их жетонам, по их паспортам, с каких стран они были. Мы же их сюда не приглашали, они сюда приехали. Так что говорить о том, была ли здесь Россия, это все равно, что задавать вопрос, а на каком основании сюда приезжали наемники из других стран. России не надо было сюда входить. Если бы сюда вошла Россия, то поверьте, мы бы остановились уже далеко за Киевом. Это уж точно. И на тот момент, когда у нас не было оружия, но у нас был такой настрой, то теперь, имея собственную армию, ЛНР и ДНР, в случае любых боевых действий, я вам точно скажу, что как минимум свои территории мы точно вернем, это как минимум. А если Киев будет поступать таким же образом и вести себя подобным нагло циничным, как они привыкли себя вести, то если будет поддержка на тех территориях, которые сейчас еще считаются территорией Украины, возможно, там начнутся свои национально-освободительные движения. Поэтому не факт, что вся Украина загорится огнем. Я думаю, нынешнее правительство это прекрасно понимает. Поэтому вопрос вооруженного конфликта, знаете, Гитлер мечтал о блицкриге, но Порошенко дважды пытался и дважды проиграл. Вряд ли он решится на третий шаг. И здесь российских войск не было и быть не могло. По одной простой причине. Я считаю, Россия, скажем, как государство даже и не должна была вмешиваться в этот внутренний конфликт. Если бы она вмешалась как государство, поверьте, конец Украины был бы уже давным-давно, и уже все бы забыли о том, что это было.